Привет. Привет. Чуть-чуть? Чуть-чуть, как всегда. 100 грамм. Сейчас. 100 грамм много. Ну, я чуть-чуть. Хорошо. Спасибо. Что, плохо? Да, плохо. А сейчас хорошо? Да, хорошо. Ты же пушистый, поэтому камера плохо на пух реагирует. Это хорошо, что на пух плохо реагирует. Так хорошо или плохо? Плохо хорошо, что плохо хорошо плохо. Угу. Сзади? Сзади, сзади. Ну ладно, бай тогда сзади. Бай сзади. Кто это?